Друзья наши, дорогие, всем привет! Сегодня мы будем распаковывать обалденные игрушки. Это все любезно предоставил магазин Entertainer. Кстати, для алматинцев магазин Entertainer находится в Алматы, в Достык Плаза, а в Нур-Султане, в городе, кому удобно, в Астане, он находится в Мега Силпэй. Поэтому сегодня будем распаковывать. Все игрушки, они очень качественные. У них, кстати, есть, накопительная карта. Вы можете накопить бонусы сюда и потом обменять на игрушки. У них игрушки все либо из Англии, либо из Америки, поэтому они очень качественные. Сейчас будем сами в этом убеждаться. Давай вот этого. Давай вот этого, пожалуйста. Потому что вот эта уникальная игрушка. Дело в том, что Питер Паттер Pets это вообще бренд, который представлен только в Entertainer. В магазине Entertainer. И он одобрен каналом, если не ошибаюсь, то, по-моему, Nickelodeon. Представляешь себе? Кто есть? Вот кто-то тут есть, смотри. Держи. Вот коробка. Запоминайте. Кстати, скоро Новый год. Поэтому вы наверняка, родители, ломаете голову, что же подарить. А у них, кстати, сейчас скидка минус 50% практически на все игрушки. Ничего себе. Перед Новым годом, да? Да, можно Сюрприз уже... для пап и мам. Да. Так, подожди, как она включается? А, вот так включается. А ты батарейку-то поставил? Подожди секундочку. Так, что же происходить будет сейчас? Не здесь, это... Так. Мы сами не знаем, поэтому будем вместе с вами пытаться разобраться. Что он должен делать? Подожди, посмотрим здесь. Так. Батарейки нужны ему. Батарейки нет? Батарейки нет, друзья мои. Сейчас нам мама найдет наши батарейки. Мы пока давай откроем. Вот это хочешь? Давай вот это. Давай. Так и быть. Это у нас тоже очень что-то. Джунгли зовут! Помнишь, такая программа была? Не помнишь? Джунгли зовут! Подожди секундочку. Оп. Скотч. Так. Что это такое? Смотри. Здесь у нас есть лупа, есть очки. Ты станешь настоящим археологом сейчас. Я думаю, что вот многие мальчики любят очень лавы, динозавров. Поэтому, да, посмотри, вот, посмотри. Еще? Здесь есть карта, друзья мои. Так, друзья мои, здесь что? Посмотри, я не знаю, Санечка. Можно вот... Лупа, она, кстати, увеличивает, смотрите. Она, правда, увеличивает, да? Видно в камеру? Настоящая лупа, смотри. Она увеличивается. Ты должен, как археолог, делать раскопки. Держи. Давай мы, чтобы видео успели отснять, давай мы все игрушки покажем наши. Это все, это показали мы. Давай добавим сюда. Так, вот это, кто это, сына? Щенячий патруль, молодец. Кто это? Помнишь, была игра Дженга? Да. Наподобие вот этой игры, да? Вот это вот наподобие этой игры? Да. Так, держи своего героя, распаковывай пока. Прости, пожалуйста, я его уронил. Тебе надо его достать. Подними. Это ты подними. Ну ты же уронил. Сынок. Нет. Так, секунду. Нам надо успеть уложиться, потому что Instagram TV, по-моему, позволяет всего 20 минут. Я надеюсь, что мы за 20 минут... Успеем? Ну да, мы должны успеть. Пластиковые не выбрасываем на переработку, напоминаю вам. Так, как же в нее играть? Друзья мои? Я не знаю, как в нее играть. Честное слово вам скажу. Так, вот я... Так, смотри, сын. Все, ты увлекся. Вот я думаю, ваш сын тоже, если у вас есть сын, обязательно увлечется вулканом и, возможно, станет археолог, правильно? Кто изучает вулканы? Подскажи мне, Виль. Археологи, да? Я думаю, раскопки ведут. Ой, раскопки-то ведут. Ну, здесь больше не вулкан, наверное, это что? Подожди, а как мне играть? Где инструкция? Где инструкция здесь была? Нам еще здесь нужно. Что еще нужно? Вот это нужно, и вот это. Ну так надо, давай будем, это надо собирать. Покажи, сынок. Давай посмотрим. Смотри, подожди. Диктим. Круто. Вот так вот это все переворачивается, смотрите.
Это вот эта игра. Я понял, да. Рекомендована, да, от Nickelodeon. А, вот это? Да. А Pets нет? Мгм. Я думаю, Pets тоже. Потому что это компания тоже такой с- бренд довольно-таки известный, да? Вот этот. Питер Паркер, мне все хочется сказать. Питер Паттер. Питер Паркер, это кто, сына? Человек-паук. Молодец. Подожди, сын, где? Иди сюда, вот смотри, вот этого вот твоего героя, он должен сейчас быть на платформе, вот на этой, смотри. Вот, бери молоток, и вот надо по одному выбирать. Видишь, выбирай по одному. По одной, давай. Да, надо крутить, подожди, надо крутить. Выбирай пока одну. Да. Нет, ты уже выбрал, твоя. Теперь главное, чтобы он не упал. Одну. Не две, ты две штуки. Так. О, моя, я теперь делаю, давай. Две, у меня две упали, да. Крути. Крути. Да, я поняла. Так. Давай. Все, нет, не получится. Давай, твоя очередь. Давай. О! Нет, еще, стоит же. Все, ты проиграл. Я выиграл. В общем, очень забавная игра. Я думаю, что взрослым и детям будет интересно. Так, дальше мы идем. У нас есть автомобиль. Да-да-да. Тоже, наверное, нужны батарейки. Я думаю, что точно нужны батарейки. Да, ребят. Еще раз напоминаю, что все эти игрушки можно приобрести в магазине Entertainer, в Алмате Гастык Плаза, в Астане, в Мега Силквей. Скоро Новый год, и вы наверняка ломаете голову, что же купить детям. Я думаю... Та-дам! Вот. Я выиграла. Но машинка на пульте, я думаю, что она, в принципе, понравится абсолютно любому ребенку. Причем, что я так предполагаю, что на ней можно гонять по улице. Здесь необходимы тоже батарейки, мы без батареек, к сожалению, не сможем вам показать. Так, вот это альтернатива Hot Wheels. Все знают, да, все знают Hot Wheels, но никто не знает про Teamster Z. Никто об этом не знает. Вот сегодня, благодаря нам, вы узнаете. Сына, здесь какая-то лава, по-моему, тоже. Вот все мальчишки любят лавы, поэтому, сынок, пожалуйста. Помоги, пожалуйста, помоги мне достать. Держи. Вот отсюда достань лаву, а я пока вот эту игру соберу. Я тоже могу так. Помоги. Вот сюда еще заливается что-то. Смотри, сынок. Вот это вот лаву держи. Вот машинка. Вот этот, как его дети называют, слайм-лизун, он попадает в Ежупа. жука, Нет, в ежупа. в ежука, Нет, в ежупа. в ежука. Так, сейчас мы это отрежем все. Отрезаем. Ежупа. Я этих лизунов, честно, не особо люблю. Дети их обожают, а я нет. Я нет, потому что он вот сюда, правильно? Здесь инструкции показаны. А, нет, в большую. Вот, сына, смотри, сынок, это лава. Это лава. Это создается эффект лавы. И автомобиль должен, вот сюда он должен попасть, понял? Понял? Какой непонятный. Какой непонятный. Ты же любишь эти лизуны, слаймы. Ах, нет. Я их не люблю, честно. В общем, надо, чтобы автомобиль пролетел и попал вот сюда. И попал вот сюда. Так, а куда? Здесь вот. Все. Сейчас, секундочку. Пап, дай мне вот это. Да. Спасаем. Подожди. Так. Вот, смотри. Это вот сюда. Пойдем на пол, сюда. Вот сюда, пойдем, скорее. Сыночка, сюда иди. Я тут соединю.
Вот, смотри, вот машинка. Сынок. Сына. Готов? Готов. Смотри. Вот так. Готов? Смотри. Отойди. Убирай руки. Сильнее надо, подожди. Сильнее надо. Готов? Да. Вот, и она вот сюда. Но она должна перелететь это. А машинка должна перелететь это. Вот, ёлки. Подожди. Смотри, у меня сейчас получится. Нет. Сейчас, отойди секундочку. Смотри. Смотри. Перелетай. Нет, все равно в лаву. В общем, не должна она попасть в лаву. Все, пойдем дальше. Пойдем еще откроем, а то у нас время на исходе. И вот это, мне кажется, полюбят и папы, и дети абсолютно. Потому что это настольный футбол. Настольный кикер. Он тоже выполнен из качественного дерева. Посмотрите. Это все дерево. Это мы сейчас все соберем. Это, наверное, будет долго занимать время. Поэтому, чтобы вам не ждать, мы... Или давайте ускорим съемочку, я быстро соберу. Да? Так, мы собрали футбольное поле, вот у нас получилось. Правда, заняло чуть больше 5 минут это. Вот он мяч, мы сейчас сыграем. И, кстати, пока мы собирали, наша мамочка нам нашла батарейку для нашего Хами-Хами. Который маленький, сам бегает он. Очень увлекательная, мне кажется, игрушка для детишек. Что ты открываешь? Что мы еще забыли? В общем, вот он, вот сам, вот смотрите. Он сам бегает. О! Ну, на столе, конечно, ему не развернуться, а вот по полу он классно бегает. Стой! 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 Стой, неугомонный! Стой! Стой! Стоять! Стоять! В общем, он... Давайте так, все, он сейчас, смотрите, убежит от нас, убежит. Все, вперед! Туда может бежать, пока. Все, убежал. Сына, идем! Идем пока. Ну вот, это та игра, которая как... Как ты сказала? Как Джанга. Подобие Джанги, да. Да, да, да. Дженги. Джанги. Сына, иди сюда. Идем, сыночка. Давай в футбол сыграем. Смотри. Поставь хомяка. Сыночек. Смотри. Твоя задача... О! Молодец. Идем сюда, сыночка. Лови его. Кстати, игрушка прочная. Смотрите, вот он упал и не разбился. Качество хорошее, подойди. Все целое, видите? Поэтому, если вдруг у вас дети, как наш Майки, шалун, давай, пожалуйста, сыграем. Давай твою лаву берем. Она тяжелая, а дальше как настоящая. Вот сюда вставай, вот сюда вставай, вот сюда вставай. Смотри. Твои красные. Твои синие. Давай. Вот так.
Сюда, давай, ко мне еще. Сюда. Вот, другой. Ну. Давай. Не осталось. Давай, ставим вниз, смотри, давай, сейчас. Сверху видно будет. Сейчас он будет видеть сверху. И вот сюда. Давай, давай. Вот эти бей. Другую сторону, ты не развали, сверху. Ты не развали. Да ничего, научишься. Так, давай, давай. Вот, и толкай, ты другой толкай. Передавай так, туда, там не получится. Давай, ты не был. Пока нельзя. Давай, стой, стой, стой. Ну. О. Давай, давай. И руками. Давай, давай. В общем, друзья, мы со счетом 2-0 Майки провел. Я хочу что сказать, что... вот, есть! Молодец, все. Друзья мои, напоминаю, что эти игрушки нам представили любезный магазин Entertainer. Он есть в Алмате. Молодец. В Алмате и в Астане. И поэтому перед Новым годом обязательно зайдите в этот магазин, накопите бонусы. Есть карточка, накопите. Где ты ее, сына? Куда ты ее потерял? В общем, сходите, и я уверен, что вы что-то интересное и полезное для вашего ребенка обязательно найдете. Пока-пока. Прощайся. Пока!